Если нужны бесшумные тактильные свечи, то это они. Это Autemu Silent Yellow Jade. Если верить интернету, характеристики вот такие. Очень приятно, что тут хорошие материалы корпуса и свечи не ломаются, когда их просто достаешь из плейта. Световода нет, есть просто отверстия. Люфт стема в пределах нормы, вобл клавиш нормальный. Внутри тишина достигается благодаря этим резиновым демпферам, которые гасят звук. Также есть немного смазки, на вид более жидкая, чем густая. Пружина около 40 грамм, и по ощущениям тут слабая тактильность, но она есть. Но в остальном, на удивление, неплохие свечи, и я бы их поставил в один ряд с крем Yellow, да и цена очень бюджетная. В пластиковом корпусе и поликарбонатном плейте звучат как-то так.